Добрый вечер, дорогие друзья. Яха яхгала харшо ахтыс, уи дарат закрат на кой уи нас сукхуларакна сазат глут, ишумепкахас ишакацаз, алцшеюз акхаикацаз уи зигина сареша хавот, убри халаганза убыс исхарстахуб, убыс қанге апсва керсяннаха хипшимра чыц ашьаҭаныркуазгьы абарҭ ауаа знапалак зауа ауаа урҭ иԥшыҩцәа, аԥсуа ԥшыҩцәа, усҟан иеицырдыруаз аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа, абарҭ рызегьы аӡәы ҭадырхеит, аӡәы ҭаркит, аӡәы дыршьит. Имаҷӡоуп зыдунеи зыԥсахыз ишақәнаго. Убри аҟнытә сшәыҳәоит, ҳазегьы ҳшьапы ҳақәгылан, минуҭки ҿымҭрала абарҭ рыхьӡ рыԥша ҳхаҳмыршьҭып. Шәтәа. Еще раз добрый вечер, дорогие друзья. Такого рода события, как вы понимаете, имеют очень важное значение для всех нас, потому что, во-первых, так получилось, что с 1917 года это событие ни разу не отмечалось, было 50-летие, 90-летие, даже в послевоенное время. Не отмечалось в том смысле не только, чтобы вспомнить то, что происходило тогда, главных участников этого события, но и в том смысле отмечать имеет значение для того, чтобы мы с вами сделали какую-то оценку и чтобы извлекли из этого уроки. Вот это самое главное. Почему? Потому что если мы каждые 100 лет будем повторять и абхазское духовенство, и представители интеллигенции, и представители нашего государства, а все мы вместе представители нашего народа, если мы будем повторять эти ошибки каждый век, разумеется, наша церковь мало будет развиваться и приносить пользу для нашего народа. Сегодняшнее мое сообщение, я понимаю, друзья мои, оно написано в письменном виде, со всеми документами, фактами, данными и так далее. Безусловно, обо всем этом я сегодня не смогу вам сказать, это, даст Бог, вы прочитаете после публикации. Я же постараюсь отметить главные моменты этого события с тем, чтобы у каждого из вас и у тех, кто сейчас смотрит нас в интернете, было представление о том, что было и происходило в 1917 году. Прежде всего хочу заметить, что работа и доклад называется, и юбилей наш называется «К столетию провозглашения новой автокефалии Абхазской церкви». Новой автокефалии. Почему? Потому что наша церковь получила автокефалию в VIII веке. И, как многие другие церкви, теряла в течение всей этой истории прошлой свою автокефалию. И вот эта попытка, новое объявление автокефалии 100 лет тому назад, оно было впервые практически после 300-летия турецкого экспансии Османской империи, после разорения храмов, после уничтожения духовенства. И, как вы понимаете, это он был очень важный, потому что не было многих возможностей, потенциальных сил для того, чтобы делать и проводить такого рода мероприятия. Поэтому, говоря о сегодняшнем событии, мы должны вспомнить с вами, что в 1795 году, после кончины последнего абхазского католикоса, патриарха Максима II, автокефальная абхазская православная церковь, чаще именуемая абхазским католикосатом, созданную в эпоху Абхазского царства, то есть в 8-10 веках, фактически прекратила свое существование.
Канонические границы этой церкви, значит, Ахра, я тебя прошу показать иллюстрацию изображения абхазского католикоса Малахии II. Значит, друзья мои, вы видите перед собой единственное изображение, которое у нас есть, абхазского католикоса в полном его облачении, сделанное, значит, католическим монахом Христофором де Кастелли в первой половине XVII века. Вот здесь вы видите, что если кто из вас визуально видел внешний облик нынешних патриархов всех практически автокефальных абхазских православных церквей, простите, ничем не отличается его облачение и его регалии. Вот это единственное изображение одного из большого количества абхазских католикосов. Здесь вы видите, значит, облачение регалии последнего абхазского католикоса Максима II. Значит, вот этот элемент среди регалий современных патриархов практически отсутствует. Ну, я так полагаю, что, как вы понимаете, и абхазские католикосы, в том числе, всегда хотели подражать и Папе Римскому в выражении своей власти, потому что такого рода атрибут чаще всего имеет и имел глава, значит, Римо-католической церкви. Вот эти регалии хранились в дореволюционное время в Киево-Печерской лавре, поскольку последний абхазский католикос, уже изгнанный, в изгнании скончался именно там. Там находилась его гробница, там находились эти регалии, в том числе вот этот амафор, который вы сейчас видите, главный атрибут епископа и патриарха. К сожалению, это все утеряно. Значит, там, где находилась его гробница, прямым попаданием снаряда во время Второй мировой войны все было уничтожено. Эти же реликвии наверняка были изъяты, потому что нет никаких у нас описаний, наверняка были изъяты после революции. Далее. Каноническая граница вот этой церкви, нашей с вами абхазской церкви, охватывала помимо территории самой Абхазии, так и территорию современной Западной Грузии и часть территории Краснодарского края Российской Федерации. Значит, сейчас вы видите карту территории абхазского католикосата в 18-х, начало 19 веках. Эта карта не составлялась абхазскими исследователями, эта карта составлялась при участии грузинских исследователей Каридзе и Абашидзе для православной энциклопедии, которая издается под редакцией всех православных церквей, современной православной энциклопедии. И как вы видите, здесь понятно, что названия все они дают с точки зрения, значит, грузинских историков и своих интересов, но нас с вами интересует, что граница, здесь указана граница, разумеется, 18 века, потому что, как я уже сказал, часть Краснодарского края Российской Федерации входила в состав этой церкви. Так вот, вы видите, что современную территорию Абхазии дали Сванетия, Имеретия, значит, Одишия, и вот практически на границе, вот Аджария здесь находится, вот практически до этой части, то есть то, что мы называем современная Абхазия, Республика Абхазия, вся Западная Грузия. Нисколечко, друзья мои, мы не претендуем на эту территорию, как вы понимаете. Да? Нисколечко не претендуем, хотя с точки зрения канонического права мы имеем, значит, все основания для того, чтобы говорить, по крайней мере, когда мы это обсуждаем, что каноническая граница проходила и охватывала вот все эти территории. Грузинские исследователи, когда они оказываются в сложном положении, в том числе, когда они писали эту статью для православной энциклопедии, они везде в скобках, чтобы, так сказать, хоть как-то смягчить эту ситуацию, пишут всегда абхазский, потом в скобках западно-грузинский католикосат. Ну, как вы понимаете, западно-грузинский термин не существовал в то время, эта церковь никогда так не называлась. И самое важное, административный центр автокефальной абхазской церкви с 8 по 16 века находился в городе Пицунда. И современный Пицунский собор в честь святого апостола Андрея Первозванного был кафедрой абхазских патриархов или католикосов. С середины XVI века центр был перемещен в Геладский монастырь в Имерете, современная Западная Грузия. И, как я вам сказал,
последний католикос был вынужден покинуть и этот центр, и скончался в Киево-Печерской лавре. Тут есть очень интересный момент. Значит, Ахра, продемонстрируй, пожалуйста, список работ по истории абхазского католикосата. Когда ваш покорный слуга писал работу в Московской духовной академии, когда я хотел, чтобы закрепили за мной тему истории Абхазской православной церкви, профессор, который был моим руководителем, он сказал: отец Дорофей, я тебя очень прошу, говорит, под таким названием эту работу не пропустят. Потому что, говорит, есть определенные причины и так далее. Смягчи это название, сделай история христианства в Абхазии. Почему? Потому что тогда очень было тяжело для большинства современных христиан и представителей православных церквей смириться с тем, что маленькая Абхазия имела равную автокефальную древнюю церковь с древнейших времен. Но это было 25 лет тому назад. Сейчас же ни у кого нет никакого сомнения в отношении существования этой церкви. Современные исследователи, я сейчас вам демонстрирую, небольшую библиографию по истории абхазского католикосата, начинается с работы Мари Бросе, хронология абхазских католикосатов, опубликованная, вы видите, она на французском языке, опубликованная в журнале в Санкт-Петербурге. Дальше, следующая Ахра. Следующая работа, краткий очерк Михаила Ивановича Тарнава. К этой работе мы вернемся, потому что это главный источник, который нам дает сведения, связанные с объявлением автокефалии в 1917 году. Собственно говоря, эта работа была докладом, его основным докладом на этом съезде. Дальше Ахра. Следующая работа в Московской духовной академии, в журнале Академии описал из истории абхазского католикосата, это 1997 год. Следующий, работа Дениса Чичхали «Абхазская православная церковь. Хроника прибавления». Далее, вышедшая также в 97-м. Дальше Ермолай Кесугуй Чаджинджил, он здесь присутствует. Его работа, изданная издательством «Стратофил» Сухумо-Абхазской епархии, из истории христианства в Абхазии, где есть целая глава, посвященная абхазскому католикосату. Следующая Ахра. Следующая работа «История христианства в Абхазии» в первом тысячелетии, где здесь тоже целая глава, посвященная автокефальной абхазской церкви. Далее. Здесь вы видите из православной энциклопедии работу грузинских авторов, которая так и называется «Абхазский католикосат». Следующий. Краткий очерк истории Абхазской православной церкви. Далее. И последняя работа. Два автора, Виноградов, Гугишвили, написали такую работу, которая называется «Абхазский католикосат. Его возникновение. Ранняя история. 8-11 века». В этой книге можно спорить о некоторых положениях этой работы, но самое главное, здесь сказано, что образование абхазской церкви независимо было связано с несколькими факторами. Первое – с образованием абхазского государства. Второе – что в создании этой церкви самое прямое участие принимали абхазские цари. И третье положение, которое является самым спорным – попытка перемещения центра этой церкви в Западную Грузию, в Чкондиди. Когда я вам уже сказал, что для историка это очень большая проблема, поэтому они пытаются, по крайней мере, если уже не могут изменить название этой церкви, то есть абхазская, пытаются сказать, что, дескать, знаете ли, не Пицунда была центром, потому что, как вы понимаете, Пицунда – это исключительно территория Абазгии, а дескать, это в Чкондиди, а потом оттуда уже, дескать, дальше распространялось. Но это очень зыбкая, теория, поэтому она не подтверждается. Но два первых постулата, они очень важны для нас с вами. И как вы видите, весь этот перечень работ, который практически возник со времени объявления автокефалии 100 лет тому назад. Далее. В 1851 году в пределах Абхазского княжества, которое уже входит в состав Российской империи с 1810 года,
учреждается Абхазская епархия, которая находится в ведении святейшего правительствующего Синода Российской Церкви через посредство русского экзархата в Грузии. В 1885 году Абхазская епархия будет переименована в Сухумскую, и в ее состав войдет часть территории расформированной Кавказской епархии, то есть современная территория Краснодарского края до Анапы. Таким образом, с 1885 года до 1918 года территория Сухумской епархии будет простираться от реки Ингур до Анапы. Вот здесь представлена карта, составленная в начале 20 века, значит, карта грузинского католикосата, экзархата Русской Православной Церкви. Что значит экзархат? Грузинская церковь, точно так же, как и мы с вами, была лишена всего своего статуса. То есть автокефалия была отменена после вхождения в состав Российской империи, упразднен титул патриарха и назначался экзарх Грузии из состава иерархов Русской Православной Церкви. Поэтому туда были включена вся вот эта территория. Но вот обратите внимание, вот здесь Сухумская епархия. Все эти карты составлены в начале, еще раз повторяю, начале 20 века. Вот территория до Анапы и заканчивая территорией, значит, Ингур, рекой Ингур. Снова повторяю, на эту территорию мы тоже не претендуем, как вы понимаете. Хотя у нас есть все полномочия, значит, претендовать до Анапы. И причем священники, которые сегодня открывают приходы на этой территории, они все обращаются к нам с целью выяснения или наведения исторической справки о том или ином храме. Почему? Потому что все дело производства находилось здесь, в Сухуми. Ну, как вы понимаете, архив сгорел, и мы тоже им в этом смысле помочь не можем. Итак, к 1917 году, то есть к дате объявления автокефалии, Сухумская епархия имела 4 монастыря, 2 мужских и 2 женских, и 125 церковных общин, или, говоря церковным языком того времени, приходов. Значит, вот здесь представлена статистика. Да? Вы видите, что 61 абхазских, в это число входит и 32 самурзаканских, 36 русских из числа переселенцев из Российской империи, 16 греческих из числа переселенцев из Османской империи, 4 мингрела грузинских, 8 смешанных русско-греческих, русско-мингрельских, тоже из числа переселенцев. Значит, эту статистику нам дает протоиерей Георгий Голубцов, который был настоятелем Сухумского кафедрального собора и помощником епископа Сухумского как раз перед революционное время. Теперь позвольте вам представить впервые подсчеты количества духовенства и его национальный состав. Значит, количество духовенства Сухумской епархии по данным на 1912 год, что других данных, к сожалению, у нас нет, составляло 135 священнослужителей, значит, 1 правящий епископ, значит, их с 1851 по 1917 поочередно было 14 человек, из них 5 были грузинами, 9 русскими. Все они присылались либо из Грузии, либо из России. Подчеркиваю, да? Значит, ни одного представителя абхазского духовенства. 1 архимандрит, настоятель Новоафонского монастыря, и 1 иеромонах. Ну, судя по всему, тот источник, которым я пользовался для составления вот этой статистики, не учитывал других иеромонахов, которые могли быть за штатом, но служили в разных вот этих 4 перечисленных мной монастырях. Дальше, 4 протоиерея, 124 иерея, то есть священника, и 3 диаконов. Теперь национальный состав духовенства был следующий. Абхазов 12 человек. Ахра, прошу демонстрировать фотографии. Значит, первый протоиерей Дмитрий Ман, очень известный деятель. Далее священник Александр Ажиба. Далее представитель Мгудзрхского
церковного прихода, который представляю в том числе я. Значит, дальше. Александр Ажиба, Василий Агрба, нет, вернись, Ахра, вот. Значит, Василий Агрба, священник, тоже представитель Мгузурского церковного прихода. Георгий Туманов, Аханипа, уроженец села Атхара, настоятель храма в Гаграх. Далее. Георгий Цишба, к сожалению, мы не имеем фотографии. Дмитрий или Бахо Какалия служил вначале в Мгузурском приходе, затем в Моквинском приходе. Следующий. Элизбар Ачба со своей семьей, значит, он служил в Чулоуском церковном приходе и затем служил в Сухумском кафедральном соборе. Далее Иларион Кучеберия, Иосиф Лакербая, мы не имеем фотографии. Далее вы видите одного из самых образованных абхазских священников дореволюционных, отец Николай Ладария. Служил в Дурившинском церковном приходе. Хочу вам напомнить, если кто это знал, если кто не знал, знаете, что вот этот очень важный фрагмент из произведения Баграта Шинкуба о Центрарах, где рассказывается о том, когда они плыли во время махаджирства, ребенок умирает в лодке, да, и, значит, чтобы мать не увидели, не заметили тех, кто их переправлял туда, она делает вид, что он живой, кормит его грудью, затем, значит, отнимают у него ребенка, выбрасывают в море и так далее. Вот этот сюжет взят из описания личных воспоминаний вот этого священника, отца Николая Ладария, уроженца Псырцха в Новом Афоне, который учился при монастырской школе в Новом Афоне и точно так же, как и все остальные, подпал под иммиграцию или махаджирство, и он свидетель вот этого сюжета, который потом становится ключевым сюжетом в произведении Баграта Шинкуба. Эти воспоминания были опубликованы в Санкт-Петербурге. Он встречался с Львом Николаевичем Толстым. Вот недавно представилась его родная внучка Маргарита Глебовна Ладария, хорошо известная в Абхазии. Дальше. Следующий священник, вот очень интересная фотография. Значит, Николай Потеп, у нас нет фотографии, а сейчас вы видите Пантелеймона Сама, который был священником Ачиндарского храма Воскресения Христова. Преподавал в различных школах, в том числе вот здесь присутствует Тимур Владимирович, он хорошо это знает, и преподавал, когда только была открыта школа в селе Ачиндара. Сохранился его родной домик, в котором он жил в селе Ачиндара, еще священнический домик. Там иконы, все, я ездил. Сохранилась его могила вот этого священника. Далее. Значит, абхазцев было 12 человек. Дальше. Мингрелов, Сванов и грузин. В большинстве своем присланных Имеретинской церковной конторой 61 человек. Русских, приехавших из различных епархий Российской Церкви, 49 человек. Греков, мигрировавшие вместе с греческим населением из Османской империи, 11 человек, и осетин – 1 человек. Значит, видите, какая статистика, да? Из 100, значит, 35 человек, значит, духовенство Сухумской епархии в то время, значит, абхазцев было 12 человек. Подавляющее большинство, были, разумеется, были и другие, но вот в этом списке они не обозначены, то есть к этому времени их уже не было в живых. Например, Иоанн Гегия, Тарба, Джесеф Тарба в Дурипшах был, но они не были вот в начале 20 века. Подавляющее большинство священнослужителей Сухумской епархии имело лишь только начальное и среднее образование. Окончили церковно-приходские, либо монастырские школы и духовное училище. Среди русского духовенства было несколько человек, имевшие высшее церковное образование, то есть академию. Друзья мои, я вам привожу эту статистику, чтобы вы могли, вы уже, я вижу, в процессе этого доклада сравниваете, да, с тем, что мы имеем в наше время. Дальше. Среди абхазского духовенства были выпускники духовных семинарий, в том числе столичной Санкт-Петербургской. Но не было ни одного выпускника академии. Сейчас мы имеем 4 выпускника.
Кроме того, среди абхазского духовенства не было ни одного монашествующего священнослужителя. Сейчас мы имеем 8. Это что значит? Отсутствие, вот этого пункта, монашествующих священнослужителей означало, что в дореволюционное время и во время объявления автокефалии, к сожалению, у абхазского духовенства не было ни одного кандидата в епископы. Поэтому мы имели вот эти все проблемы. Самое высшее должностное место, которое занимали абхазские священнослужители в структуре Сухумской епархии, это должность благочинного различных участков Сухумского округа. Например, в Гудаутском участке был священник Иосиф Лакербая или Лакерба, в Кудорском был протоиерей Дмитрий Ман. После февральской революции 1917 года и отречения от престола императора Николая II появилась свобода, в том числе в жизни, в церковной жизни и русской, и грузинской, и абхазских церковных общин. Напомню вам, что русская церковь со времен Петра была лишена патриаршества, то есть не было главы, был светский чиновник, обер-прокурор, который управлял церковью по своему усмотрению, порой очень мог быть далек от церковной жизни. Не было ни одного поместного собора, поэтому и русская церковь долго готовилась к тому, чтобы провести соответствующие соборы, реформы, с учетом этих проблем, которые накопились со времен Петра Великого. Этого всего не было. То же самое в грузинской церкви. То есть грузинская церковь, лишенная автокефалии, она тоже хотела воссоздать ее. И то же самое происходило в маленькой Абхазии, которая тогда именовалась Сухумским округом. И создается синод, новый синод Русской Православной Церкви, в который все входит еще и грузинские, и абхазские, и иные церковные общины. Самое важное, что происходит в этот период, озвучивается проведение Всероссийского поместного собора для решения насущных задач церковной жизни по всей территории Российской тогдашней империи. Дальше. Одновременно прошли епархиальные съезды, ограничившие епископскую власть созданием особых епархиальных советов, или, как они говорили тогда, комитетов, из избранных представителей клира и мирян. Стал вводиться выборный порядок. И 12 марта 1917 года в Мцхетском храме 12 апостолов состоялся собор из иерархов, клира и мирян грузинской национальности, которые в одностороннем порядке, подчеркиваю, провозгласили автокефалию грузинской церкви. 23 марта управление этой церкви своей декларацией, поданной в Тифлисский комиссариат Временного правительства России, настаивало на признании автокефалии в следующих границах: Тифлисской, Кутаисской губернии, Сухумского и Закатальского округов, Батумской области и Бзыбской Абхазии от Пицунды до Гагри, приписанных к Сочинскому округу. То есть они объявили автокефалию без участия ни одного абхазца, только исключительно были представители грузинской национальности. Не было ни представителей греческой, ни русской, ни абхазской, которые составляли грузинский экзархат русской церкви. И объявляют, но претендуют, как вы понимаете, и на нашу территорию. 27 марта 1917 года Временное правительство принимает постановление. Русское Временное правительство, они признают эту автокефалию и говорят, что в качестве национальной церкви, но все церковные общины, которые не являются грузинским по этническому своему составу, остаются в ведении русской церкви. Когда это произошло, было принято это решение, как вы понимаете, эмиссары грузинских автокефалистов начинают часто посещать в мае месяце Абхазию. В частности, приезжает делегация во главе с бывшим предводителем дворянства Кутаисской губернии князем Давидом Нижарадзе и генералом Василием Габаевым или Габашвили. Они ведут переговоры с представителями абхазского народа и духовенством с целью присоединения 61 абхазских церковных общин
к вновь образованной грузинской церкви. Вот что пишет очевидец этих событий Георгий Голубцов. 3 дня продолжались в Сухуми переговоры этой делегации с абхазскими народными представителями. Много здесь было сказано грузинскими представителями сладких речей, на которые способны они, о необходимостях в интересах абхазцев церковного слияния с Грузией. Абхазы терпеливо выслушали все речи грузинских демосфенов, но от церковной унии с грузинами решительно отказались. Но поскольку, к сожалению, к счастью, друзья мои, слава Богу, может быть, у нас много чего плохого, но вот с интуицией как-то было, значит, не всегда, но хорошо было. Вот они интуитивно почувствовали, что так просто, значит, они не смогут решить вопрос с грузинской автокефальной церковью, вновь объявленной. Поэтому они принимают решение экстренно созвать съезд абхазского духовенства и выборных мирян и объявить автокефалию абхазской церкви. Значит, съезд проходит в Сухуми. К сожалению, друзья мои, все архивы сгорели. Мы не располагаем никакими документами, оригиналами, да, приняты на этом съезде. Мы не знаем число участников. Мы слышим о том, что выборные миряне, по какому принципу, из каких приходов они выбирались. Мы всего этого, к сожалению, не знаем, потому что сгорел весь архив Сухумской епархии во время Отечественной войны народа Абхазии в 92-93 годах, точнее, сожгли. То, что мы знаем только из 2 источников. Значит, первое – это труд, маленький труд Михаила Тарнава, отец Давид, я тебя прошу, вот верхнюю папку. Значит, слава Богу, в оригинале мы имеем в Церковно-археологическом музее Абхазии эту книжку. Вот вы видите, буквально 16 страниц. Значит, краткий очерк истории Абхазской церкви, доклад прочитан на съезде духовенства и выборных мирян Абхазского православного населения Сухумского округа. Издан Бзыбским комитетом распространения просвещения среди абхазцев. И в конце, на наше счастье, Михаил Тарнава опубликовал приложение, вы это тоже видите сейчас на экране, приложение резолюции Совета по вопросу об Абхазской церкви. Вот если бы он этого не сделал бы, мы практически не знали бы с вами вообще никаких деяний этого съезда. Что они приняли, с каким обращением они обратились, ничего этого вы не знали. Слава Богу, вот благодаря этой книжке мы это знаем. И второй источник. Значит, в 1995 году издавались неизданные материалы по истории русской церкви XX века. И вышли дневниковые записи протоиерея Георгия Голубцова, русского иммигранта, но который служил в дореволюционное время, после революции несколько лет, был настоятелем Сухумского кафедрального собора. И вот он в своих дневниковых записях сохранил много интересного. И самое главное, что он нам сохранил, это кулуарное обсуждение с представителями абхазского духовенства и народа, что делать, значит, какие меры принимать. Теперь Михаил Иванович Тарнава выступает в качестве основного докладчика. Теперь смотрите. Съезд духовенства и выборных мирян православного населения Сухумского округа, такого было официальное название, шел в течение 4 дней здесь, в Сухуми, с 24 по 27 мая 1917 года. Правда, мы не знаем конкретно, где это происходило. Съезд был инициирован, судя по всему, что мы знаем, абхазскими общественными деятелями того времени, не духовенством. Обращаю ваше внимание. Дальше. Или, как их называл протоиерей Георгий Голубцов, абхазскими народными представителями, которые в сложившихся новых обстоятельствах в Российской империи и вызова времени, то есть угрозы автокефалистов грузинской церкви, взяли на себя ответственность за дальнейшую судьбу абхазского народа, в том числе и в плане организации его церковной жизни.
Друзья мои, я, всегда хочу избегать какого-то, так сказать, политических каких-то лозунгов, еще чего-то. Но вот смотрите, абхазские общественные деятели, речь идет и о Симоне Басаре, и о Самсоне Джанбе, Дмитрии Гуле, о других. Вот мы сегодня 100 лет празднуем, да, вы кого-нибудь видите из представителей, кроме депутатов, вот здесь присутствуют главы администрации, городского собрания, Нового Афона, вы кого-нибудь видите, общественных деятелей, представителей нашего государства, которые бы, по крайней мере, если уж не впереди вопроса решения Абхазской церкви стоят, по крайней мере, хотя бы не забывают, что было сделано ихними предшественниками. Дальше. Церковный вопрос, теперь смотрите, всплыл первым на поверхность, поскольку грузинские общественные деятели, занятые восстановлением автокефалии грузинской церкви, питались, как я уже вам сказал, присоединительно абхазские церковные общины. Теперь еще один очень прискорбный, с моей точки зрения, факт. На съезде приняли участие исключительно представители абхазских церковных общин. Не было представителей ни русских, ни греческих, ни мингрельских, ни грузинских церковных общин на территории Абхазии. И насельников всех четырех крупных монастырей Сухумской епархии: Новоафонского, Каманского, Моквинского, и Дранского, да. Вот сегодня сколько общин новых монашеских появилось на территории Абхазии, при участии бежавших монахов из территории русской церкви? Они никогда не примут участие в решении нашего вопроса. Как и не принимали участие, простите, может быть, если я резок, и в те времена. Известный профессор Токийского университета, который часто посещает Абхазию, вот буквально 2 месяца тому назад у меня была долгая беседа с ним, поскольку человек пишет статью и затем книгу по проблеме непризнанных государств, и в том числе непризнанных церквей. Так вот, после завершения нашей беседы он сказал такую фразу. Отец Дорофей говорит: нахождение беглого, я еще раз повторяю, беглого духовенства, потому что официально сюда никого не направляет Русская Православная Церковь, беглого духовенства в Абхазии, оно выгодно не Русской Православной Церкви, то есть беглого духовенства из России, а Грузинской Православной Церкви. Я как-то удивился, спросил, я говорю, почему? Потому что, говорит, они не имеют никаких прав здесь, поскольку Русская Церковь признает эту территорию Абхазии канонической территорией Грузинской Церкви, и в любой момент поставят вопрос, и их отправят отсюда. Но пока они находятся здесь, они компенсируют отсутствие духовенства грузинского. Вот, и самое главное, он говорит, они вас никогда не поддержат в вопросе независимости Абхазской церкви. Если это понял человек, живущий в Японии, где православная церковь представлена там несколькими приходами, мы с вами это разве не должны здесь понимать? Дальше. Еще один интересный факт. Председателем съезда был Симон Басаре. Прошу показать фотографию, ранняя фотография. Выпускник Закавказской семинарии, преподаватель в различных начальных учебных заведениях Российской империи, побывавший к тому времени в числе группы народных учителей Московского общества распространения технических знаний в Германии, Австро-Венгрии, Швеции, Италии. Сейчас мы бы все бы его обвинили, бы сказали, западник. Да, значит, он там ему американцы платят, кто-то еще платит, и вот он, значит, все хочет навредить Абхазии. Да, вот. Дальше. Значит, товарищ председателя, так именовался, священником Гузовского церковного прихода Василий Агрба, выпускник Гудаутской учительской школы. Секретари Михаил Тарнава, выпускник юридического факультета Московского университета в дореволюционное время, и Самсон Чанба, выпускник Дранской монастырской, Сухумской горской и Кутаисской сельскохозяйственных школ. Вот у меня возникает вопрос, поскольку нет документов, но вопрос очевиден. Мы не знаем, по какой причине данный церковный съезд не возглавил один из старейших по хератонии и более образованных абхазских священнослужителей.
Значит, отец Василий Агрбы был односельчанином моим, но он закончил всего лишь Гудаутскую церковную школу. А были среди абхазского духовенства благочинный Дмитрий Ман, самый влиятельный, священник Николай Ладария, самый образованный, Николай Патейпа, очень образованный священник, и активную деятельность в это время проявлял Георгий Аханыпа. Вот никто из них не возглавил даже в качестве товарища, то есть сопредседателя Симона Басария. Возможно, я полагаю, в выборе священника Василия Агрба в качестве, значит, сопредседателя съезда сыграл роль его решительный настрой. Как известно, в то время его очень часто обвиняли в сепаратизме и национализме. Если мы посмотрим газеты того времени, в конечном итоге, я потом об этом тоже скажу, грузинские автокефалисты довели его до такого, значит, шага, что он снял рясу и, как вы знаете, возглавил Кераз, прежде чем это был Нестор Лакоба. Известный, значит, деятель, который в конечном итоге они выгнали грузинские войска, демократические войска из территории Абхазии, как вы знаете. Значит, в любом случае, вопрос даже не столько в этом, кто был председателем, потому что в российское время, в то время тоже была такая ситуация, обер-прокурор, то есть мирской человек руководил церковью. Если кто-то нам скажет, ну, это с точки зрения церковного права неправильно, что Симон Басарий руководил, и вы не можете, значит, говорить об автокефалии, тогда мы можем сказать, ну, простите, в то же время в России руководил обер-прокурор, государственный чиновник, которому подчинялись все митрополиты и епископы. Но здесь один очень важный момент, вот, который является изъяном вот этого съезда. Отсутствие епископа на таком съезде во время провозглашения или объявления автокефалии. Но, я уже вам сказал, кандидатов не было в епископы. С падением столицы Византийской империи Константинополя в середине 15 века институт церкви в Абхазии постепенно исчезает. И начиная с середины 16 века, в течение почти, задумайтесь над этой цифрой, 300 лет на территории Абхазии не было практически ни одного епископа. Понимаете? То есть масштабы разорения абхазской церкви в это время. Теперь, значит, как я вам уже сказал, с основным докладом выступил Михаил Тарнава. Кстати сказать, очень хороший очерк, хотя он не первый автор абхазский, который написал работу под названием краткий очерк истории абхазской церкви. Первая работа была опубликована в 1914 году еще одним известным историком того времени, Ашхацава. Поэтому иногда мы говорим, что это, допустим, первая работа по истории абхазской церкви, это не совсем так. Вот. И в завершении он пишет следующее, своего краткого исторического экскурса. Все, что сказано нами, дает полное право абхазской церкви в наши дни раскрепощенной религиозной жизни граждан свободного российского государства заговорить о восстановлении абхазской церкви в том виде, в какой ей позволяет историческое, нравственное, религиозное и человеческое право. В таком роде должно выразиться наше пожелание в переустройстве нашей религиозной жизни и определении положения нашей многострадальной церкви в свободной российском государстве. Теперь, значит, резолюция. Вы здесь видите. Я сейчас не буду целиком зачитывать эту резолюцию, просто ознакомлюсь с главным посылом. Мы, представители абхазских приходов, церковных общин, то есть, в лице абхазского духовенства и выборных мирян сочли за благо абхазского народа и его религии образовать отдельную, независимую, вполне самостоятельную абхазскую церковь с пребыванием выборного от абхазского народа епископа, с предоставлением ему всех прав главы независимой национальной абхазской церкви, со всем необходимым для сего учреждения в городе Сухум. И далее следует, вы видите из текста тоже, значит, далее следует обращение к Святейшему Синоду Русской Православной Церкви, это главный орган управления в то время, Временному правительству России, телеграммой,
Дальше. Ныне бывшему сухумскому, ныне уфимскому епископу Андрею, значит, здесь обращаю ваше внимание, почему эти люди обратились к нему персонально. Дело в том, что епископ Андрей, князь Ухтомский, с 1911 по 1914 год был епископом Сухумским. Он очень был благорасположен к абхазам. Он печатал первый журнал здесь, открывал археологический музей, открыл огромное количество приходов. Он привлекал абхазскую молодежь к тому, чтобы они возглавили церковные храмы и приходы. Это он подарил первую икону с абхазской надписью для Лыханского храма. И, разумеется, абхазские священники понимали, что, значит, нужно к нему обратиться. Но почему? Потому что как раз вот в это время, когда они писали, он был членом нового состава Святейшего Синода Русской Православной Церкви, то есть главного управленческого органа того времени. Не понимали, что если там это станет вопрос, он встанет и объяснит, что нужно делать в отношении абхазского вопроса. И самое интересное, что он был единственный практически епископ из русских епископов того времени, который приветствовал автокефалию грузинской церкви. Все остальные осуждали. Дальше. Абхазские представители направляют телеграмму и представителям грузинского католикосата. Но подтекст мы же понимаем с вами, что да, они это делают, да, чтобы защититься. Они пишут: представители абхазских приходов в лице абхазского духовенства и выборных мирян, все Абхазии от имени церкви абхазской приветствуют многострадальную грузинскую церковь и восстановленную ею автокефалию. Святая грузинская церковь в муках родила эту независимость, и по историческому праву она достойна автокефалии. Судьба одинаково была безжалостна как для церкви грузинской, так и для абхазской, а потому абхазская церковь надеется, что грузинская автокефальная церковь окажет свою обычную любовь в восстановлении независимой, вполне самостоятельной абхазской церкви. Ну, вы как бы понимаете, этой любви так мы и не увидели. Ну, по крайней мере, абхазское духовенство и выбранные миряне, как христиане, вот вы видите текст христианский, то есть в то время никто не приветствовал автокефалию грузинской церкви, все осуждали. Вот и абхазское духовенство в лице 12 человек наперекор остальным 100 духовенству приветствует создание независимой церкви. Разве это не должны ценить современные церковные деятели грузинской церкви? Разве они не должны это понимать? Что в то время с нашей стороны, с абхазской стороны, был сделан первый шаг. Дальше. Этот документ, как значит, вы видите, подписали Симон Басария, Василий Агрба, Михаил Тарнава, Самсон Джанба. Теперь, вот тут произошел после объявления автокефалии следующий курьез. Значит, организаторы, вот эти все перечисленные лица и другие, встретились с протоиереем Георгием Голубцовым, значит, который на тот момент, повторяю, был настоятелем кафедрального собора в Сухуми, главным помощником сухумского епископа. Он разъяснил абхазскому духовенству, что решение съезда абхазского духовенства выборных мирян выглядит нелепым, поскольку церковь не может быть и одного дня существовать без епископа. Тогда, значит, представители все съезда собрались снова. Ну, если мы попытаемся понять, как это происходило вживую, я так понимаю, что все, кто собрался на этом съезде, ну, как и в наше время происходит, на площадях, еще где-то в зданиях, все вместе пошли к зданию современного Абхазского государственного музея, где был дом епископа Сухумского, да? Окружили ее и сказали: либо ты будешь епископом Абхазской автокефальной церкви, либо, значит, не выйти тебе из этого дома. И епископ Сергий Петров, русский по происхождению, но сухумский епископ, согласился, значит, при отсутствии абхазского епископа возглавить Абхазскую автокефальную церковь, и об этом, вот его фотография, как раз вы здесь видите, и после этого была послана телеграмма в Святейший Синод Российской Церкви. Формально, молодцы абхазское духовенство и представители мирян, они нашли решение. То есть нельзя было их упрекнуть в нарушении каких-то, значит, соответствующих канонических норм и так далее. Неважно, это постфактумом и так далее, но это очень важно, что они это сделали. И вот Абхазская автокефальная церковь существует, май месяц,
еще один месяц они радуются этому событию. И в июле 1917 года Георгий Голубцов направляется в Петербург и добивается встречи с управляющим канцелярией Святейшего Синода Гурьевским и разъясняет ему всю запутанность абхазского церковного вопроса. 21 июля от имени Святейшего Синода Российской Церкви и за подписью русского экзарха в Грузии митрополита Платона Рождественского в Сухум на имя абхазского князя Александра Чачба была послана телеграмма следующего содержания. Объявить абхазскому народу, что Святейший Синод считает необходимым вопрос о церковных правах абхазцев передать на решение назначенного 15 августа Поместного собора Русской Церкви. До решения собора должно сохраняться существующему епархиальному управлению. Другими словами, вот здесь представители абхазского духовенства мирян делают первую ошибку, историческую ошибку, да? То есть они пошли на компромисс. В это же время представители грузинского духовенства мирян стоят принципиально на своих позициях и говорят, мы ни в коем случае не пересмотрим решение 12 марта об объявлении автокефалии нашей церкви. Что бы вы ни сказали. Значит, абхазцы, как вы видите, вот здесь была ошибка, потому что они все-таки решили попытаться через компромисс, собственно, как и происходит в наше время. Тем временем, значит, Святейший Синод Русской Церкви определяет правила церковных общин на Кавказе, согласно которым они создают снова новый экзархат, Кавказский экзархат, куда включают все негрузинские церковные общины, все грузинские остаются в ведении грузинской церкви. И назначают митрополита Тифлисского, экзарха Кавказского, епископа Феофилакта. Грузинские автокефалисты борются с ним, но он все-таки сумел, пока еще временное правительство и так далее, он сумел все-таки попасть в Тифлис, в тот Тифлис того времени. Теперь, наконец-то, значит, абхазцы, прождав еще один месяц, 15 августа открылся долгожданный поместный собор Православной Российской Церкви. Значит, вот фотографии заседания этого собора. Должен заметить, прежде чем я перейду к абхазскому вопросу в этом соборе, что я читал деяния этого собора, все деяния. Значит, а это огромные тома, я уже не помню, там сколько их томов. Вот. Но вы знаете, это уникальнейший собор в истории Русской Церкви. То есть равного ему еще не было. И я удивлялся тому, как спокойно профессора, значит, интеллигенция российская, священники, епископы обсуждали очень-очень много вопросов. Вот очень часто мы слышим, вот в Пицунском соборе надо вытащить орган, он там не нужен, это католицизм, все такое. Вот один из отделов этого собора, когда обсуждал проблему православных общин во Львове, где было очень сильное католическое влияние, они говорили и обсуждали о том, что ну да, пусть присутствует этот орган, он нисколько не мешает православной вере. Спокойное обсуждение. Они не приняли решение, но там не было никаких выкриков о том, что это не православие и так далее. Поэтому этот собор, его решение очень трезвое для русской церкви, да? И для сегодняшней русской церкви. Другое дело, что потом напрочь они забыли, и сегодня никто не хочет об этом вспоминать. Почему? Потому что выборное начало и патриарха, и епископов, и священников. То есть, если тот или иной храм не хочет того или иного епископа, епархия, он не будет в этой епархии. Если тот или иной приход и церковные люди не хотят вот этого конкретного священника, он не будет там. А это невозможно. Сегодня прямое назначение. Значит, в Майкопе только за последние 20 лет создания этой епархии 10 раз меняли епископ, как и в любой другой епархии Русской Церкви. То есть контроль. А контроль, согласно решению этого собора, находился в руках людей, которые заинтересованы были в том, чтобы развивалась церковная община. Дальше. Значит, 13 сентября на соборе было оглашено прошение епископа Сухумского Сергия. Значит, от Сухумской епархии участвуют епископ Сергий, протоиерей Львов, Кехопула и Россиев. Значит, когда они приехали, представители Сухумской епархии, там сказали, а где абхазцы? Почему нет, если 61 абхазских церковных приходов, почему нет ни одного абхазского священника и ни одного абхазца-мирянина?
Была попытка выбрать протоиерея Дмитрия Ман в качестве делегата. Почему? Мы не знаем, его фигура была заменена на протоиерея Георгия Голубцова. То есть епископ Сухумский Сергий в какой-то момент понял тяжелый процесс решения абхазского церковного вопроса и сказал: мне надо ехать срочно в Сухум, и я пришлю своего заместителя. И он прислал отца Георгия Голубцова, не худшую кандидатуру для абхазской части, но, еще раз повторяю, не было ни одного представителя. Дальше, вот он что пишет. Вот уже полгода, пишет Георгий Голубцов, прежде чем поехать в Москву, абхазский церковный вопрос висит в воздухе, а абхазцы терпеливо ожидают решения его московским собором. Полгода, да? Сейчас мы сколько ждем? 25 лет. Значит, у нынешних абхазцев долготерпение еще больше, чем у тех. Ожидают решения его московским собором, которому они, конечно, подчиняются. Я удивляюсь, почему епископ Сергий не мог двинуть этот вопрос в Москве. А между тем грузинские автокефалисты не дремлют и продолжают всевозможными интригами добиваться присоединения абхазского народа к своей автокефальной церкви. И вот Георгий Голубцов едет туда, и он молодец. Активно включается, значит, в решение абхазского церковного вопроса. Но прежде чем он поехать туда, он зовет всех, вот отец Георгий Голубцов, в эмиграции в Софии, Болгарии, значит, он зовет представителя вот этого съезда, объявившего автокефалии, и говорит: теперь первый шаг они сделали, хорошо, наш вопрос решите на соборе. Второй шаг был следующий. Отец Георгий Голубцов настаивает на том, чтобы абхазское духовенство и представители общественности отказались от автокефалии и приняли следующее компромиссное решение. Добиться выделения Сухумской епархии из состава русского экзархата на Кавказе в качестве самостоятельной епархии в составе русской церкви. Переименовать Сухумскую епархию на абхазскую, как это было с 1851 года. Епископ абхазской епархии должен носить титул абхазский черноморский. Значит, в его ведении находится территория до Анапы. И кафедра этого епископа должна остаться в Сухуми. Понимаете, лестные предложения, да? То есть епархию мы назовем, Сухумская была, абхазская ее назовем, то есть формальное название удовлетворит абхазцев, да? Вот епископ будет здесь в Сухуми, не переживайте, еще вам дадим территорию до Анапы. Но откажитесь от автокефалии абхазской церкви. И представители абхазского духовенства и общественных деятелей соглашаются вот с этим компромиссом. Более того, он заранее подготовил, отец Георгий Голубцов, значит, соответствующие решения церковных общин, что они согласны с этим, и он им сказал: эти решения пока я не возьму, я приеду, добьюсь того, чтобы вызвали одного представителя абхазского народа и одного представителя абхазского духовенства, а вы с собой уже привезете решение церковных абхазских общин. Так и происходит. Значит, 18-й отдел вот этого Всероссийского поместного собора рассматривал вопрос устройства церковных общин на Кавказе в связи с объявлением автокефалии грузинской церкви. То есть они хотели разделить. Территория одна и та же, давайте разделим, что у грузинской церкви и что остается за грузинским экзархатом. Таким образом, значит, мы имеем следующее. 22 февраля 1918 года именем Соборного совета Всероссийского поместного собора присылается телеграмма в Абхазию на имя Александра Чачба с приглашением на Российский поместный собор 2 абхазских делегатов. Но, к сожалению, это уже происходит в 1918 году, уже идет гражданская война, сообщение с Москвой прервано, и эти люди не попадают в Москву. И Кавказский отдел постепенно, значит, прекращает свою работу. Тогда Георгий Голубцов понимает, что собор ничего не решит. Так? Значит, он думает о том, как бы выделить Сухумскую епархию из состава грузинского экзархата, тоже русского экзархата, но поскольку там влияние грузинов было большое, он боялся, что они могут взять абхазские церковные общины, поэтому он идет на прямую встречу со святейшим патриархом московским и всея Руси Тихоном, который был новоизбранным патриархом и ныне прославленной русской церкви. Аудиенция состоялась, вот его фотография патриарха Тихона, 29 марта 1918 года.
В ходе этой встречи Георгий Голубцов, объясняет, что 18-й отдел ничего не делает собора, что нет никаких участников этого отдела. Между тем, абхазский церковный вопрос, который висит в воздухе уже 10 месяцев, должен получить незамедлительное решение. На вопрос патриарха Тихона, как отнесутся абхазцы к выделению Сухумской епархии из состава русского экзархата в Грузии, если бы такое выделение состоялось без их ведома. Обращаю ваше внимание, да? Протоиерей Голубцов ответил, что теперь, когда ожидаю, в Абхазии 2 делегата не приедут, поскольку имеются только 2 варианта решения абхазского церковного вопроса, либо выделить из состава грузинского экзархата, то есть иметь прямое подчинение с Москвой, либо они потом будут взяты грузинской церковью, он торопит патриарха. И патриарх говорит ему следующее, точнее отец Георгий Голубцов, информируя патриарха, о том, что вопрос выделения Сухумской епархии из состава грузинского экзархата самостоятельно в свое время рассматривался Святейшим правительствующим синодом Русской Церкви дважды. В 1906 году и в 1915. Однако приведение этих решений в исполнение оба раза приостанавливалось вследствие разных грузинских происков. Вот точно так же происходит и на 3-й раз. Патриарх Тихон говорит, обратись к архиепископу Кириллу, передай последнему, а он экзарх грузинской, кавказской экзархата, передай, что я согласен вот с таким ходом решением абхазского церковного вопроса, выделите Сухумскую епархию из состава грузинского экзархата, но она будет в составе Русской Православной Церкви как самостоятельная епархия. Вот свое пожелание он высказал. Протоиерей Георгий Голубцов снова видит, что ничего не сдвигается с места. Через несколько месяцев он опять добивается аудиенции у патриарха Тихона. Там ему говорят, да, все будет, как и сейчас, да, часто мы слышим, да, все будет. И что происходит? Тем временем архиепископ Кирилл, то есть русский экзарх на Кавказе, не был допущен грузинами в Тифлис. Патриарх московский всея Руси Тихон выступил с осуждением позиции грузинских иерархов и призвал их принять участие на Всероссийском соборе. Они изначально отказались принимать участие. Тогда что в ответ делают грузины? В 1918 году католикос Леонид ответил, что упразднение автокефалии ГПЦ в XIX веке во время вхождения Грузии в состав Российской империи было совершено насилием светской царской власти, противоречащей требованиям церковных канонов, и отказался от пересмотра решения Мцхетского собора от 1912 года, 12 марта 1917 года. И происходит окончательный разрыв канонического, то есть церковного общения между РПЦ и ГПЦ. А теперь, что касается абхазского церковного вопроса. Вот смотрите, друзья мои, вот это удивительная вещь, да? Грузины выбрали тяжелейший путь. Да? У нас были, в принципе, понятно, что у них епископата тоже особого не было, у них было всего 2 епископа на тот период, которые добились епископства в разных епархиях Русской Православной Церкви, в том числе лидер этого движения, грузинских автокефалистов, я его читал работу, в 1903 году он написал памфлет, восхвалял 200 лет вхождения России, Грузии в Россию, какое это было благо и все такое. То есть они сделали так-то аккуратненько, не давая знать о своих настроях создания независимой церкви, добились епископата, и затем, вернувшись в Грузию после революции, используя ситуацию, объявили автокефалию грузинской церкви. Патриарх Тихон их анафематствует. То есть русский патриарх, русская церковь до 1943 года не признает грузинскую церковь. Все остальные не признают до 1991 года. И вот вы себе представьте, 70 лет они шли к созданию своей независимой церкви целенаправленно, теряя очень много, потому что первый глава этой церкви будет отравлен, второй будет убит. Вот. Но тем не менее добились того, чего они хотели. И сегодня это равноправная независимая церковь среди 14 автокефальных церквей в мире. А мы с вами что сделали? Слушайте, что мы сделали? Пока в Москве тянули с решением абхазского церковного вопроса, вдруг в Абхазии происходит резкое политическое изменение
ситуации. В середине июня 1918 года территория Абхазии была оккупирована войсками Грузинской Демократической Республики, образованной в мае 1918. В скором времени грузинские автокефалисты создают параллельный церковный институт в Абхазии, то есть параллельный Сухумской епархии Русской Церкви, всем вам хорошо известную Сухумо-Абхазскую епархию, которую мы иногда называем Сухумо-Абхазской епархией. Возглавит эту епархию сын илорского священника, митрополит Амвросий Хилая. И чем вся эта история завершается? Епископ Сухумский Сергий, который съезд наш объявил главой Абхазской церкви и так далее, покидает Абхазию, уезжает за границу. Протоиерей Георгий Голубцов, который добивался, чтобы хоть как-то продвинуть этот вопрос в Москве, грузинские меньшевистские власти его высылают из Абхазии. Абхазское духовенство и миряне, принимавшие активное участие на съезде, провозглашившие автокефалию, преследуются все до единого. В большинстве своем, не выдержав вот этого прессинга со стороны грузинских меньшевиков и автокефалистов, пополняют ряды абхазских коммунистов, например, священник Василий Агрба или тот же Симон Басария. Другие же в конечном итоге, уже через несколько десятилетий, не желая снять рясу, их принуждают к тому, чтобы стать клириками Сухумо-Абхазской епархии, например, как Элизбар Ачба или протоиерей Дмитрий Ман. Сухумская епархия же, так и не выведенная из состава русского экзархата в Грузии, ослабленная и лишенная большинства своего духовенства, например, Ахан и Пани отравили, лишенная своего духовенства, существует подпольно до конца 20-х годов 20 века. В 1943 году, после восстановления общения русской церкви с грузинской, через 25 лет, все церковные общины на территории Абхазии, включая абхазские, без ведома их желания, включаются окончательно в состав Сухумо-Абхазской епархии Грузинской православной церкви. Друзья мои, будем делать выводы из всей этой истории. Спасибо за внимание. Говорит микрофон, да? Всякая церковь, как вы понимаете, чтобы имела какое-то продолжение, должны быть конкретные люди, конкретные деяния, конкретные действия. Да? И вот, слава Богу, сегодня, даже если мы не отмечаем этот праздник все вместе, это торжество, но тем не менее хочу подчеркнуть, что и цели Священной Митрополии Абхазии, и цели Сухумо-Пицунской епархии одни и те же. Впрочем, как и цель того духовенства 17 года. Все мы с вами желаем восстановления независимости автокефалии Абхазской православной церкви. Понятно, что не в тех объемах, как это было в истории, но в рамках современной территории Абхазии. Поэтому очень часто сегодня одна журналистка меня спросила: батюшка, вот объясни нам, наконец, что значит автокефалия? И главным образом слушателям, что значит вот эта автокефалия? Я готовлюсь, поскольку выступление мое было на абхазском языке, и вдруг осенило меня, в абхазском языке есть, калька этого слова автокефалия. Слово автокефалия, которое вошло во все языки церковного происхождения, греческого происхождения, состоящее из двух слов: авто – сам, и кефали, или то кефали, голова, то есть самоглавие, самостоятельность. Да? По-абхазски, когда мы говорим это слово, мы говорим «схуекуиту». И в том, и в другом термине голова присутствует. Ахпшемраудзим, то есть не привязанность к кому-то, а прежде всего функционирование, как вы понимаете, самостоятельное функционирование главы. И в конечном итоге, к чему я говорю, к тому, что вот вы сейчас видите, Ахра, продемонстрируй, пожалуйста, флаг. Мы надеемся, Священная Митрополия уже функционирует 6 лет, но мы никогда не предпринимали никаких шагов для внешнего выражения, да, потому что считали, что это повторный процесс, но тем не менее, пользуясь сегодняшним случаем, вот вы видите флаг, Абхазской церкви, разделенность на две части означает
значит, во-первых, проповедь двух апостолов, потому что в древности был даже такой канон, если земля, тальная территория не имела апостольской проповеди, она не могла быть автокефальной. Белое означает Абхазию, голубого цвета синий означает море, потому что море нам принесло христианство в лице этих апостолов и затем уже византийского и римского христианства. Вот. И крест, который вы видите перед собой, тоже символизирует как раз вот наполовину на территории Абхазии, наполовину в Римо-византийском восточном христианском мире. И герб, который тоже, это все проекты, вы понимаете, что мы доведем до какого-то логического завершения. Вы видите перед собой герб, значит, состоящий из 4 частей. Во-первых, значит, наверху крест как символ христианства, принесенного к нами, и, значит, белая Абхазия, синее море, как вы понимаете, море, корабль, символ христианской церкви в древности и способ распространения в данном случае для нашей территории. Далее вы видите разделение Андреевского креста, потому что Андреевский крест выглядит как буква «Х», и 6 сосудов, которые вы видите, символизируют апостола Симона Канонита, связанное с ним чудо в Кане Галилейской, когда было предварение воды в вино в 6 этих сосудах. И оливковая, значит, ветка, которая символизирует, с моей точки зрения, что абхазская церковь, создавая свою автокефалию, абсолютно не настроена агрессивно, ни против кого, и не претендует ни на территории Западной Грузии, ни на территории Краснодарского края. Вот. А мирный настрой вновь воссоздающейся абхазской церкви. Вот эта символика подготовлена к сегодняшнему событию. И позвольте пригласить на кафедру небольшое сообщение вот, молодого сотрудника священной митрополии Азамата Чуаз. Его сообщение называется «О самоидентификации православной паствы Абхазии». Азамат, прошу. Добрый вечер. Работает? Доклад мой называется «Проблема самоидентификации абхазской православной пасты». Проблема самоидентификации православной паствы Абхазии неразрывно связана с вопросом существования на территории Абхазии поместной православной церкви. К сожалению, церковный институт в Абхазии по сей день не сформирован. Являясь канонической территорией грузинской православной церкви, Абхазия на протяжении 25 лет лишена епископа. Сложившееся положение вещей создает большие проблемы для внутренней жизни православной общины в нашей стране. Говоря о православной общине Абхазии, нужно отметить, что она формируется из разных этнических групп, несущих разное представление о православии. Так, в частности, русская община на территории Абхазии идентифицирует себя как непосредственная часть русской православной церкви и несет в себе соответствующую православную традицию. В свою очередь, на территории Галского района Абхазии, где богослужение ведется на грузинском языке, население, безусловно, ассоциирует себя с грузинской православной церковью. Здесь возникает вопрос, с кем мы, православные абхазы, хотим себя идентифицировать. Православным абхазам не представляется возможным принимать грузинскую либо русскую православную традицию ввиду того, что она носит ярко выраженный национальный окрас и базируется на ведении богослужений на родных для этих церквей языках. Например, сельское население, говорящее на абхазском языке, не сможет принять такую церковь. Христианство – религия свободная, которая учит человека прежде всего свободе. Однако христианство уже многие века используется в качестве идеологии. Известно очень много примеров из истории разных государств, когда христианство использовалось в качестве инструмента государственной политики. К сожалению, православным абхазам сегодня предлагают свою интерпретацию веры, не учитывая особый тысячелетний опыт и традиции абхазского христианства. Известно, что первые семена христианства были заброшены в Абхазию еще в I веке после Рождества Христова. Спустя 20 лет по вознесении Христа Спасителя и сошествия Святого Духа на апостолов на Кавказский берег Черного моря и в Абхазию явились апостолы Андрей Первозванный и спутник его Симон Канонит.
Они проповедовали здесь евангельское учение и положили начало учению Христова в 55 году нашей эры. Апостол Симон Канонит, как вам известно, был погребен в Анакапии в Новом Афоне. В начале IV века в Пицунде возникает первый церковный институт в Абхазии – Пицундская епископия. В 325 году епископ Пицунский Стратофил принимает участие в Первом Вселенском соборе. В VI веке император Юстиниан завершает процесс христианизации древнеабхазских племен и создает автокефальную абхазскую епархию во главе с архиепископом Себастопольским. Расцвет христианства в Абхазии приходится на период существования Абхазского царства, когда была сформирована независимая абхазская церковь во главе с католикосом Иоанном. В этот период большое развитие получает в Абхазии церковное строительство, монументальные следы которого видны и по сей день. В результате своего политического и территориального роста абхазское государство оказывало непосредственное содействие принятию христианства северокавказскими народами. В частности, по инициативе абхазских царей были крещены аланы. Распад царства и османское влияние практически вытеснили христианство из Абхазии. Как результат, к середине 19 столетия христианство в Абхазии находилось в упадке. Строительство Новоафонского монастыря и возрождение христианства совпало с трагическими событиями конца Кавказской войны, что, безусловно, негативно отразилось на формировании христианской общины в Абхазии, которая и по сей день переживает не лучшие времена. Христианство у славянских народов существует свыше 1000 лет, так же, как и у народов Закавказья. Но это христианство для абхазского народа не может быть воспринятым, потому что это будет славянская интерпретация христианства в Абхазии или же интерпретация грузинская, армянская или греческая. Церковь всегда была собранием людей из разных культур, традиций и жизненного опыта. Новый Завет полон напоминаний, что Евангелие является хорошей новостью для любого человека в каждом конкретном случае. Поэтому церковь должна охватывать многообразие. Несложно тянуться к людям, которые похожи на нас, но тело нуждается во всех его самых различных частях. Все мы только выиграем от разнообразия культур, рас, талантов и типов личностей. И мы сможем лучше исполнить миссию церкви, если примем все эти несходства. Исходя из вышесказанного, нам представляется, что единственным выходом из сложившейся ситуации является: первое – воссоздание института церкви в Абхазии, который выражается наличием епископа. Второе – открытие духовных образовательных учреждений для формирования абхазских священнослужителей. Третье – перевод богослужений на абхазский язык для их доступности и лучшего восприятия среди абхазов. Четвертое – это миссионерская деятельность. Спасибо за внимание. Друзья мои, значит, официальную часть нашего мероприятия мы завершили, и прежде чем мы перейдем с вами ко второй части, к фуршету, перед этим я хочу, если у кого-то есть желание, пожалуйста, задать вопрос или высказать свою точку зрения, свою мысль по поводу сегодняшнего вспоминаемого нами события. Пожалуйста, не стесняйтесь, микрофон здесь работает, можете выйти на кафедру и высказать свои мысли, в конце концов, не обязательно, значит, делать какое-то научное сообщение, но тем не менее поделиться, потому что нам важно не только так, как мы видим все происходящее, но и важно, чтобы знать адекватную оценку того, как это все воспринимается всеми, кто нам сегодня слушает. Денис Кишалович Халя Браша сбит. Я же хажик хуяхон избан зарашаян гит сербит наски апсо кирсян наха айт еще фаргулара рабхедзе ялагаз азушреу побрягнам я же хажик азушхар дар за хуяхот. Акы состала ахушара стахоп ахушараге хучек янымалу жазырге избанов зарра хайхабду ханыха павид ду
и хз уи дешакала и хада хакла роп кыз рабшидзе и кургылана яра аддыр гана хала уи апсу ихдыр гана халаги яадзараджиги дара зараду пехеих гылази насге харпшна хаз хопшиз вассипшико апсуа на автокефалия атаурых яхахзейта ихаз. Я хотел бы сказать, что тема сегодняшнего доклада, она настолько важна, что она должна быть, если бы мы учились бы в каком-то духовном училище, она должна была быть практически заглавной темой в этом учебном учреждении. Это те события, которые абхазы должны, интеллигентные абхазы, так сказать, образованные абхазы, должны знать просто по умолчанию. То есть, как отче наш, должны были бы знать эту историю наизусть. Большое спасибо, отец Дорофей, что вы сегодня нас в этот мир вернули. Для меня это не потому, что было неожиданностью для меня, но тем не менее это все очень познавательно, это все очень хорошо воспитывает. Я с очень большим вниманием выслушал вашу сегодняшнюю лекцию и доклад, как можно и называть по-разному. Вот. Вместе с тем у меня возник один вопрос. Я не помню, вы мне сейчас помогите, пожалуйста, но в самом начале, это было не самое начало, я опоздал, вот вы говорили относительно какого-то документа, который у вас был здесь на экране, где затрагивался вопрос возможного решения основания церкви через народно избранного епископа. Да. Я правильно цитирую? Да, или вы немножко раскройте? Вот этот момент очень важный и интересный. Да. Денис Киричевич, как раз это вот резолюция, которая дается в приложении к работе Михаила Ивановича Тарнава, краткий очерк, в конце. В этой резолюции сказано, что поскольку самого епископа не было у состава участников, они сказали, что мы выберем от народа абхазского епископа, потому что уже выборное начало лежало во всех епархиях Русской Церкви. Замечательно. Да. Вот это я и хотел на это обратить внимание. Почему? Почему, если в 1918 году можно было рассматривать и не считать крамольным вот такого рода, ну так скажем, рукоположение епископа, почему в наши дни это даже не обсуждается? Понимаете? Мы такую возможность даже не рассматривали при таком дефиците кадров, вообще кадров, а епископов тем более. И мы, если бы, я опять возвращаюсь к своему варианту возможного этого, мы сейчас, если это сделали бы в свое время, когда это в принципе было возможно, мы бы были непризнанной церковью с 25-летним стажем. Я это просто, опять-таки, не как рекомендацию рассматриваю, просто как рассуждение. И вот сколько лет в истории скольких церквей лежат такие истории, когда они, как бы выходя за рамки канонического устройства церквей, или не устройства, а восстановления, тем более прецедент есть, опять-таки, и тот период, который вы освещали, и тот период, который написан у Жузе. И что интересного, что у Жузе это написано тоже примерно в это время. Почему эти наши благодетели, которые хотели, желали нам церковь, не вспомнили и не упомянули нигде о том, что прецедент был, и Абхазская церковь была, и что в свое время на Антиохийском соборе, все прочее, была провозглашена, и здесь было вот молодым вашим сотрудникам как раз-таки было и сказано, что как о первом нашем,
католикосе, да, что он был Иоанн и так далее. Ну, вот такие какие-то вопросы у меня возникали, я не хочу их подводить под какой-то вывод и все прочее, но все-таки возникают. И я думаю, что можно, и не только, в смысле, пастве, но я думаю, что и нашему духовенству тоже можно было бы иногда хотя бы пользоваться вот такими историческими данными, когда церковь, ее основание идет не только каноническим образом, а и вот таким не совсем понятным для канона моментами. Большое спасибо еще раз за вашу лекцию. Безусловно, Денис Кичалович Сакшахату, но есть один момент, знаете, как и у духовенства 17 года, так и у нас, у современного духовенства, я еще раз повторяю, независимо, кто бы здесь не присутствовал, да, или отсутствовал бы, одна и та же проблема стоит, понимаете? Она связана с тем, что передача священства несет сакральный характер. То есть выбор кандидатов можно всегда сохранять за народом, так было в Древней Церкви, так, кстати сказать, у нас прописано и в уставе Священной Митрополии, потому что церковно-народное собрание выбирает кандидата в епископы, да, и потом приходит кандидата в священство. Но сам процесс возведения человека в сан епископа или священника или диакона, это несет сакральный характер, и оно невозможно, значит, без принципа можно давать то, что ты обладаешь. То есть ты должен, если мы не обладаем сегодня ни один священник в Абхазии, ни отец Виссарион, ни я, ни отец Давид, никто другой, любой, не обладают властью рукоположения священника. Понимаете? Это прерогатива исключительно епископа или епископата. Там не важно, какой у него сан, архиепископ, митрополит и так далее. Главное, что это епископ. И его отсутствие нас ставит в зависимость вот от этих церквей, соседних церквей, да? Потому что все мы за 25 лет на территории Абхазии не был рукоположен ни один священник. Часть, которая была рукоположена до войны грузинским духовенством, и затем кто где мог. Понимаете? Поэтому, когда мы говорим об автокефалии, мы говорим вот о самоглаве, да, самостоятельной главе, которая будет решать вот такого рода вопросы здесь, на месте в Абхазии. И никого отсюда никуда не будут отзывать, никого не будут запрещать, как это делают сейчас, да, принимать какие-то меры против абхазского духовенства из-за того, что им не нравится там тот или иной посыл абхазского духовенства. Все это прекратится только с того момента, как появится епископ. Это, конечно, очень сложный и непростой вопрос. Вот, Денис Кичалович, вы задели, я тоже хотел бы заметить, что ведь главная ошибка, друзья мои, духовенства, которое собралось в 17 году, заключалась в том, что свое обращение они ограничили только русской и грузинской церковью. Как мы делаем, к сожалению, очень часто, и потом делали, и сейчас. То есть мы все время думаем, что вот грузинская с этой стороны, и нас причисляют к ней, русская самая большая с той стороны, вот давайте обратимся туда и сюда. Значит, туда мы уже не обращаемся, но туда обратимся, все так не бывает. Вот одновременно эстонская церковь, которая в это же время ставила такого рода вопрос, она обратилась тогда к Вселенскому патриарху. И когда пришло время после развала Советского Союза, когда они снова поехали, вытащили документ, смотрят, да, есть решение 20-х годов об автокефалии эстонской церкви. На основе этого было принято решение о создании самостоятельной эстонской церкви. А приехали мы, абхазцы, там нет никакого документа, потому что то духовенство в то время не сочло нужным, или же никто не смог подсказать, что, значит, немножко нужно расширить грани, да, вот видение решения этого вопроса. Поэтому с этой точки зрения, слава Богу, сегодняшняя ситуация намного лучше у нас. Я еще раз повторяю, что и духовенство у нас может быть в равном количестве такое же, но есть и с академическим образованием несколько человек, 8 монашествующих, а что значит, все эти 8 могут быть кандидатами в епископы, а может быть и не один епископ в Абхазии, никаких проблем нету. Автокефалия церкви невозможна, если хотя бы нет 3 епископа, друзья мои.
Понимаете, поэтому речь не идет о том, кто станет отец Виссарион или отец Дорофей. Для того, чтобы была независимая абхазская церковь, нам еще нужны еще 2 епископа. Понимаете? Поэтому чем больше у нас кандидатов будет, тем лучше нам будет в этом отношении. Все думают, что это какой-то спор там 2 личностей. Да? Вот молодого и пожилого или старшего никак не могут поделить. Нет, не об этом идет. Просто внешние условия, которые нам создают, это блокада. Понимаете? То есть нам не дают выхода никуда. Ни отцу Виссариону, ни нам. Если мы что-то добиваемся, то добиваемся своими силами. Либо же политика пряника, да? То есть обещают, вот как в 17 году, завтра, послезавтра будет собор, потом еще что-то будет. Так и мы 25 лет то же самое здесь. Но самое главное, что тогда не хватило, я еще раз говорю, это мое субъективное мнение, понимаете, чтобы добиться цели, нужны очень важные 2 вещи, да? 2 вещи важны. Первое, нужно знать, что ты хочешь добиться. Невозможно создать абхазскую церковь, если нет четкого представления того, что ты хочешь в конечном итоге добиться и каким путем это добиться. Когда я говорю каким путем, то есть знание, значит, сопутствующих ситуаций. Да? И второе, постоянство. Вот отсутствие постоянства плачевно сказывалось на церковной истории. То есть нельзя, как дети себя вести, например, да, вот, значит, мы в другое место пойдем. И эти нас не хотят, туда пойдем, те не хотят. Понимаете, то есть должно быть поступательное, стабильное развитие. И, конечно, в процессе такого развития вас, конечно, и нас будут всегда ущемлять, будут запрещать, будут гнать, будут клеветать, что католики, раскольники, не ходите туда и так далее. Но мы должны, еще раз говорю, да, вытерпеть все это для того, чтобы добиться. А то, что мы добьемся, у меня нет ни малейшего сомнения. Значит, друзья мои, сейчас, Ахраге, я вас очень прошу, раскройте журналы. У нас выходит журнал Алла Шарбага. Вот у нас не было возможности с вами, с сухумской аудиторией встретиться. Вот 3-й номер Алла Шарбага, вот здесь вот вышел. И 4-й номер, самый последний. Здесь вы увидите вот много из того, что мы сегодня обсуждали, в том числе новейшие материалы из жизнеописания отца Георгия Ханипа, как все это происходило и в его время, и многое другое интересное. В том числе вам будут раздавать, у кого нет календарей, значит, календарь Священной Митрополии Абхазии с указанием христианских и традиционно христианских абхазских праздников. Это тоже вы сможете с собой взять. И всех вас мы приглашаем, я вас очень прошу, значит, во дворе будет фуршет, все мы вместе еще побеседуем кулуарно. Единственное, хочу поблагодарить перед завершением, значит, хочу поблагодарить всех, кто сегодня пришел. Здесь присутствуют депутаты Народного собрания парламента Республики Абхазия, присутствуют представители, значит, Нового Афона, актива Нового Афона, мэрии Нового Афона, присутствуют представители различных учебных заведений. Конечно, друзья мои, мы должны с вами понимать, что когда происходит такого рода события, этот зал, вот такое количество людей должно быть, чтобы мы не вмещались здесь, потому что если мы с вами не будем вспоминать и напоминать об сегодняшнем событии, кто это сделает? И самое главное, идет прямая трансляция, значит, с нескольких каналов. Почему? Это очень важно. Я мог бы свой доклад на абхазском прочитать и всю эту встречу вести на абхазском языке. Но для большинства людей, которые нас, значит, смотрят за пределами Абхазии, у них даже малейшего представления до сегодняшнего дня не было о том, что, оказывается, не только сейчас, в новейшей истории, но и 100 лет тому назад абхазцы ставили вопрос. Понимаете, это очень важно, потому что человек и люди свыкаются с той мыслью, что действительно была автокефальная абхазская церковь в древности, что действительно были попытки ее воссоздания, и что это все происходит не потому, что сегодня существует абхазское государство, и государство, значит,
имела бы желание, хотя этого желания мы сейчас не видим, но теоретически, да, имеет желание иметь независимый институт церкви у себя. Не в этом смысле, друзья мои, значит, а в том смысле, что мы хотим быть частью всего православного сообщества. И дай Бог, когда мы с вами, к слову говоря, встретимся через 10 лет здесь, будем праздновать 110 лет объявления автокефалии, чтобы к этому времени мы могли бы пригласить представителей всех остальных поместных православных церквей. Вот. Тогда это будет полнота. Спасибо за внимание. Значит, шепхам еще на журнал ЗМАМ, календарь ЗМАМ, берите, пожалуйста, и все проходим на фуршет. Уа, какалкам, какошенца, свиал стоп.